Так, привет, 17-й день. Приехала буквально часика на 2. Сегодня у меня дорога обратная. У меня обычно она занимает от 4 до 6 часов, поэтому вот я в обед здесь еще кое-что поделаю. Мне нужно еще забежать там по справкам о составе семьи. Нужно в коммунальные службы будет отдать. Это проблематично, оказывается, здесь взять. Вообще управляющая компания наотрез ничего, ни электрика, никакого мастера, ни в общую территорию, ни в комнату, никуда никого они посылать не могут, не будут, не собираются. То есть мы все должны и обязаны делать за свой счет. Это только потому, что никто практически в доме ни за что не платит. Они платят, она, соответственно, не хочет, управляющая компания, брать на себя ответственность и делать что-то для нас. И мы, соответственно, еще больше не платим. Вот такой вот коллапс. Вот, я, значит, сижу и думаю, вот посмотрела, что у меня здесь незаконченный фронт работ, значит, где-то 8 полос мне не хватило. Вот здесь возле окна доклеить 2-3 полосы пойдет, вот тут возле двери не хватает. Здесь вот угол вот этот вот, обои надо докупать. Ну, в общем, здесь еще тоже 3 полосы где-то. И получается под окном там нужно будет, в общем, 8 полос мне хватит, это нужно будет 2 рулончика купить. Но сегодня я уже не побегу, не буду тратить на это время. Я сегодня посмотрела, походила, решила, что я займусь внутренним вот этим шкафом, полками. Внутри наклею туда, вот такие у меня есть, вот такой рулончик зелененький. Туда обойки наклею. И если времечко у меня еще останется, я хочу вот эту вот часть, ой, становится темно. В общем, вот эту вот часть погрунтовать. Здесь вот, как так показать, вот такая толщина столба. Погрунтовать нужно, вот, сверху до пола. В общем, вот такая вот небольшая работеночка сегодня. Проведу ее и 17-й день ремонта на этом завершу. Поеду обратно к себе домой. И, наверное, через недельку, может быть, через 1,5 снова получится приехать и буду показывать дальше.
осталось у меня время, и я не смогла все-таки загрунтовать. Я сейчас вот переливаю грунтовку в это свое устройство. Оказывается, я плохо, видать, промыла внутреннюю вот эту вот часть, и там все, перестало работать. То есть я вот тут вот налила, такая деловая, думаю, классно, я все успеваю, сейчас пойду быстро загрунтую, пусть пыль первую прибью, а как бы не сложилось. Вот, и в итоге думаю, валиком я там даже пытаться не буду, потому что песок сыпется со страшной силой, и это невозможно. Как-то сделать по-другому, без вот опрыскивания. Поэтому зачистить этот весь песок, это тоже не совсем, я понимаю, смысл этого всего, потому что если я его в комнате вот загрунтовала и зашпаклевала, и оно все держится, то здесь оно будет прекрасно держаться. Мне нужно просто вот глубокого проникновения, вот хорошо смочить этот песок, он склеится и не будет осыпаться, и я смогу заштукатурить этот кусочек. Вот, но, видимо, не в этот раз, потому что аппарат не сработал, а использовать или искать, или как-то чистить его мне не было уже времени, поэтому попробовала, посмотрела, что не получается, ручками развела, как бы, и все на это. И на этом, естественно, и ролик я завершаю, и благодарю вас за просмотр, благодарю за лайки, за комментарии, подписывайтесь, мы еще не один раз и не один день с вами здесь увидимся, потому что дел еще очень-очень много. Еще надо подоконник, еще надо дырку в полу, еще надо разбираться с этой стеной, еще нужно с электрикой, люстру вешать, еще очень-очень много задач. И часть из них я все-таки думаю, что я делегирую кому-то и не смогу сделать. Я точно не справлюсь с люстрой, я точно не справлюсь с дыркой в полу, я думаю, тоже я не справлюсь. Придется привлечь человека. Сегодня попробую еще найти мне мастера в этом городе. Может быть, на Авито посмотрю, может быть, у соседей спрошу, может быть, у них есть какой-то знакомый, который может прийти за денежку там что-то мне помочь сделать, потому что это будет быстрее. И все-таки, у меня даже пока все-таки нет представления, как я это буду делать. То есть вы мне там много порекомендовали, да, я уже думаю, что это можно было сделать вот так, вот так, вот так, но как я именно это делаю, я не вижу. Поэтому все-таки постараюсь сегодня найти мастера. Вот. И в следующем видео анонсирую, так сказать, скорее всего, будут работы, которые я делегирую человеку. Все, всем удачи, всем хорошего настроения, хорошего дня и хороших ремонтов. Пока-пока.